Всем привет, дорогие друзья, с вами мистер Максим 159, и сегодня я вам покажу, как же удалить и добавить друга в регион, или же ваш приват. Не знаю, кто как это называет, я называю это свой регион. В общем, берем перо, или это палка, кожа или нитка, чтобы узнать, где приват. Вот, как вы видите, есть ли тут регионы, да, здесь есть регионы, Кит 4 и Сэм. Да, два региона. В общем, вот. Как же удалить и добавить друга в регион? Вот, смотрите, я буду добавлять и удалять моего друга Сэма из региона Сэм. У вас будет другой регион, который у вас. Может быть, я сделаю видео, как заприватить. Ну, это уже, наверное, будет позже. Так, сейчас я вам скажу, как же удалить. Ой, добавить друга в регион. Итак, вы должны написать палочку регион ADD member. Сэм — это ник вашего друга. И Сэм. Сэм у меня мой этот... Как он? Регион. Да. То есть у вас будет по-другому. То есть ваш ник вашего друга и название региона. Вот. Вам будет написано регион Сэм Юбдейт. Юбдадет. Ну, Юбдейт вроде бы. Так, в общем... И как же удалить друга из региона? Вы должны написать регион Remember Sam Sam, то есть ник вашего друга и название региона. Да, бредовое название региона, но у меня не хватило фантазии. Фантазер фигов. Да. Ладно. Вот такой вот туториал, мини-туториал. Да. Конечно же, команды, вот эти две команды, как удалить и добавить, будут в описании. Заглядывайте в описание, копируйте и Ctrl-V вставить вот сюда, вот Ctrl-V. Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Ну что ж, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Участвуйте в моем конкурсе. Уже, кстати, вышли результаты конкурса на 3 ключа Steam. Скоро выйдут результаты конкурса на 2 аккаунта Steam. Так что участвуйте, пока не закончился конкурс. Ну что ж, на этом все. Всем спасибо. Всем удачи. Всем пока. Пока-пока.